день. У нас сегодня встреча с кандидатами в депутаты по 27 округу. Прошу каждого кандидата представиться, назвать, от какой политической силы вы баллотируетесь, и коротко рассказать главные черты вашей программы от партии. Прошу слева направо. Я Чмут Евгений Владимирович, 1977 года рождения. Баллотируюсь по 27 округу Бурский городской совет от партии «Наш край». Угу. Я Кударенко Вера Николаевна, 55 -го года рождения от партии Батькивщина вот. дальше говорить или? Да. Работаю 43 года в юриспруденции, адвокат-нотариус. Значит, это самое. Хочу, чтобы Боярка нас стала комфортной для жизни боярчан. Поэтому для этого проложу все усилия и максимум, чтобы у нас в боярке было все красиво и было для людей уютно и тепло. Доброго дня, меня зовут Сенчук Вячеслав, я балотуюсь в партии объединения «Самопомощь». Балотуюсь по 29-му округу, но 27-му он поруч со мной и решил сделать эту встречу, оскільки, Боє для мене єдина насправді. І у вас немає кандидата по цьому округу? У 27-му немає кандидата по округу, да. але ми все одно бачимо в цьому свою, свою місію. Партія самопоміч пропонує інший взагалі підхід, іншу парадигму мислення у міській, міській владі. І команда самопомічі борки має своє бачення розвитку міста, оскільки ми всі можемо бачити, що цей розвиток міста, в принципі, Стоїть на одному місці, ніяк не зсувається в жодний бік. А у нас є своє бачення, яким ми напрацювали, і маємо його впроваджувати. Дякую. А підкажіть, будь ласка, чи можуть е люди голосувати за партію самопоміч, якщо у вас навіть немає пред представника на цьому окрузі? Слава Богу, обов'язково може. І кожен голос піде на рахунок всієї команди. Е ви в білотнях побачите і е назву партії, і перший номер. У списку нашої партії це Назаренко Андрій, надзвичайно видатна людина, яку ми вирішили обрати першим номером. Ви її побачите вдали. Дякую. Підкажіть, будь ласка, які проблеми цього округу ви знаєте і як ви їх плануєте вирішувати? Проблеми даного округу насправді нічим не відрізняються від проблем 29 округу. Єдине, що в 29 округі є ще багатоквартирні будинки. Цей округ більше приватного сектору. Благоустрій однозначно, інженерні комунікації це, в принципі, дороги однозначно. Решта питань, вони стосуються більш загально міських, скажімо так, аспектів, оскільки, наприклад, даний сквер, ви бачите, він існує сам по собі, він ніяк не благоустроєний, а насправді міг би бути центром відпочинку для місцевого регіону. Це а які типу рішення є? ви можете запропонувати? Благоустрій, медичну благоустрій, збереження цього скверу. Хоча, звісно, що долю цього скверу мають вирішувати люди, які живуть в цьому регіоні, наскільки їм це важливо. Якщо їм не важливо, можливо, вони схочуть збудувати тут щось інше. Ну просто не, не залишати зелені насадження, щось будувати. Але я переконаний, що це такого бути навряд чи таке чи можливо, і сквер має величезну цінність для даного регіону. Дитячий майданчик, спортивний майданчик, просто благоустрій з лавочками буде більш ніж доречний для даного місця. Дякую. Ваша відповідь? Ну я думаю, що за дійсно за це, за цей парк правильно сказав мій колега. Е, його треба благо... зробити в ньому благоустрій. Я я, як я собі це уявляла, то треба його обнести загорожею. Зробити вхід, зробити дитячу площадку, зділяти, зробити скамечки, щоб могли люди з, з маленькими дітьми і старики прийти і посидіти, подихати свіжим повітрям і так далі. Тим подобне. А що касається благоустрою частних будинків, то при пер, перш за все я б винесла рішення е, сесії. Я б заставила зрізати всі дерева. возле біля будинків, які мешають електро, електропроводам. Взяла б, заставила всіх частников, щоб вони возле, возле своїх домів посадили квітки, щоб місто благоухало. Щоб ми, якщо заїжджаємо в Боярку, так бачили, що воно дійсно красиве і квітуче місце. Дякую вам. Как действующий депутат по этому округу, основних, ну, я знаю, дві основных проблеми Здесь полностью частный сектор, то есть только частные дома. И две основные проблемы это дороги и освещение. Ну, с освещением полегче, то есть если там люди э, звонили, мне там обращались, то с освещением проблема решалась. Как правило, это всего лишь замена лампочки, и тут проблем нет с дорогами. Можно э, чуть громче, пожалуйста. С дорогами гораздо сложнее, потому что... Э, на дорогу необходимо большое, ну, значительное капиталовложение. Вот с июля э, этого года в бюджете уже наконец-то в связи с изменениями в бюджетном налоговом в кодексе э, в нашем бюджете появилось незапланированных 5 с лишним миллионов. И благодаря этим поступлениям удалось э, направить деньги на очистку ливневки по улице Лермонтова две недели назад почистили и со следующей недели предположительно со среды начнут э, капитальный ремонт улицы Лермонтова то есть будет замена асфальтного покрытия mm -hmm. на эту на замену асфальтного покрытия выделено 429 тысяч э, что касается вот этого сквера то я неоднократно поднимал вопрос в, в совете э, сам участвовал здесь да, подскажите, как, пожалуйста, вы как будет. действующий депутат лично, вы что вам уже удалось сделать для этого округа? Ну, как минимум, каждый, кто ко мне обращался, может подтвердить, что ни один человек не остался без внимания. Все, кто ко мне обращались, я всегда приезжал, по возможности находили варианты решения проблем. Вот как, например по трем улицам проблемы с несоточными, не с, с ливневыми водами. Я надеюсь, благодаря чистке ливневки Лермонтову вот, этот вопрос решится. По поводу этого сфера тоже не раз участвовал здесь в субботниках. В этом году, в апреле, в прошлом году, в апреле проводили субботники здесь. Что касается а э, каким-то образом облагородить этот сквер, любит, то тут есть жизнь, некоторая юридическая сложность. Дело в том, что э, до 2006 года, то и раньше, не готов сейчас точно ответить, этот сквер был, э, на этот сквер был выделен акт. Ну, то есть тут э, на, э, на эту землю есть несколько актов э, да, правопользоваться. Это 100%. Поэтому э, каким-то законным способом выделить бюджетные деньги э, на то, чтобы облагородить этот сквер, к сожалению, возможности нет. А расскажите, пожалуйста, больше про то, что вам удалось сделать. Про то, что удалось сделать? Да, ну, на данном округе. Как минимум, вот, э, ливневка Полермонтова, э, дорога Полермонтова, э, больше. Как правило, э, в частном секторе... Таких проблем, как в многоэтажных домах, нет. Людей больше интересует вот то, что находится возле их дома. Понятно, что в своем дворе они сами хозяева, а то, что находится снаружи, это дороги и освещение. ЖЭК к частным домам по большому счету отношения не имеет. ЖЭК за коммунальные услуги жителей частных домов не платят. Тут только вода. С водой были некоторые сложности этим летом, но почему эти сложности были? Какими-то, к сожалению, пока не установленными лицами было похищено оборудование на практически 500 тысяч гривен. Это кабели, насосы. В связи с этим были всем известные перебои с водоснабжением. Ну, этот, этот вопрос уже решился. То есть все заменили. На данный момент водоснабжение функционирует круглосуточно. Спасибо вам большое. Да. Вопрос к другим кандидатам. Если вы ранее были уже на должности депутата в городе Войерке, пожалуйста, расскажите о своих достижениях для города. Я была с 1998 по 2002, вот и с 2006 по 2010. Депутатом польської міської ради і була е, сама, головою регламентно комісії. Ну що, ми ж ми зробили для, для того, щоб це саме? Ну я трохи заставила, щоб заасфальтували в міську раду вулицю Леніна. От від, від початку. Ну, саме, саме головне, що тепер там, де я проживаю, вже Леніна переименували е, в, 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 вулицю Сагайдачного, я живу в першому номері. І зробили там каналізацію, але ще зараз вже написали 30... написали 30 людей звернення до міського голови, не знаю, поки нам нічого не зробили. Вони роблять дороги, це ж пар... Добрицький це саме був в партії регіону. Він робить всім своїм депутатам, для того, щоб вони знову пішли, ремонтує дороги тільки своїм депутатам, які є зараз в міській раді. І нам, от я вже написала звернення два рази, ніхто не хоче нічого робити. Значить, Заасфальтували е, дорогу Леніна, зробили каналізацію по вулиці Радянській і по вулиці Леніна. Е, я сама за свої за свої кошти вставляю е, лампочки на всі, на всі світильники від вулиці Богдана до вулиці Леніна і по вулиці Ленинградської. Це то, те, що ми робимо сюди. Ми, ну, крім того. Складали акти на матеріальну допомогу, відвідували хворих больних, інвалідів і так далі, тому Це те, що ми це те, що ми робимо. Дякую вам за відповідь. Я депутатом ніколи не був, але багато років займаюся громадською діяльністю, я є місцевий активіст. Насправді, звісно, що зрушував багато питань, намагався зрушити мається на увазі. Але зрозуміло, що з чинною владою, яка у нас вже другу каденцію, принаймні, я вже за дві каденції. Намагаюся зробити, якихо зрушень суттєвих досягти не вдалося. Але я думаю, що головним досягненням є те, що громадськість наразі зараз зовсім по-іншому сприймає ставлення до власного міста, по-іншому відноситься до і влади, і до своєї особистої участі в громадському житті. І я думаю, що це є досягненням насправді. Слава Богу, активність підвищується. Uh -huh. Спасибо большое. А подскажите, пожалуйста, будь ласка, які лічні і професіональні качества вам помогут на должности депутата? Слава Богу, що за час громадської діяльності я більш поглиблено ознайомився із формою роботи органів влади. Це дає мені підстави бути впевненим в тому, що я зможу быстро зорієнтуватись і включитись в роботу. А з іншого боку, я є по за фахом своїм архітектором в області містобудування, зокрема, працював в проектному інституті. В якому розроблявся генеральний план. Тобто я знаю глобальні і стратегічні проблеми міста, я думаю, майже досконало. Тому і бачення в мене власне кажучи, чітко сформоване. Я знаю, що я буду робити, як буду депутатом. Це фахові мої знання допоможуть мені в моїй депутатській діяльності. Дякую. Я сама за професію юрист, ну і тому не треба казати, що може юрист. Юрист може все. <гум> Мало того, я ще забула вам сказати, що коли я була е, депутатом, я живу біля жаліз... Жаліз... Заліз... залізниці. Так от я зі своєї смуги, де железнодорожна смуга, я вивезла 10 е, машин, 10 камазів сміття. Тому, що Так за, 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 за цю, э, цю лісопосадку так за, засмітили, що не можна було зайти. Тепер, якщо ви можете пройти до вулиці, подивитися, туди вже ходять дітки, э, з мамами гулять до железної дороги і так далі. І тому я сама юрист, тому все, що я можу, я можу все, як, як говорю до Брівського, що я з нього живого не злізу. Я зроблю все, що я тільки можу. Тому що характер у мене нордичний. Спасибо вам большое. Ну, в моей работе, как э, в работе депутата э, городского совета, однозначно мне поможет уже имеющийся опыт. Э, э, есть качество, такие целеустремленности, умение общаться с людьми. Кстати, благодаря этому умению было э, ну, как бы, решено. Э, два конфликта на моем округе, там люди мы уже готовы были подавать друг на дружку в суд, но, надеюсь, благодаря э, и моему вмешательству, может, еще вмешался и здравый рассудок, но э, конфликты были исчерпаны, то есть никаких заявлений в суд не было. Молодец. Э, ну и повторюсь, однозначно опыт, по крайней мере, я знаю, как э, как решаются вопросы в курсовете, как это сделать правильно, как это сделать быстро, как это сделать эффективно, для жителей. Спасибо большое. Подскажите, пожалуйста, если завтра вас выбирают на должность депутата, какие первые три депутатских запроса вы бы сделали? Ну, во-первых, что касается депутатских запросов, то как для меня, как действующего депутата, в принципе, информации более чем достаточно. Я э, заместитель председателя бюджетной комиссии, то есть э, в общем-то знаю, что у нас творится с бюджетом, э, сколько у нас поступлений в бюджет и насколько их не хватает на все то, что хочется сделать в бюджет. Вот, поэтому э, думаю, что первыми тремя запросами это будут однозначно запросы, которые попросят меня сделать жители моего округа. Наверняка есть у них уже какие-то проблемы. Спасибо вам большое. У меня будут запросы такие. Значит, я хочу сразу сделать запрос, а куда потратили 5 миллионов гривен? на строительство дорог или куда-то другие, потому что я видела сметы по 723, по 725 тысяч, что не соответствует действительности. Я смотрела, ездила, как асфальтировали и все остальное и прочее. Куда потратила это самое. Теперь по улице Линейной, значит, посадила на 100 тысяч дерев, там 8 штук растет. Теперь дальше, значит, хочу, возле на улице Энгельса есть тоже такой маленький парк, Хочу сделать запрос, чтобы они тоже там наведем порядок и, соответственно, чтобы загородили. Ну, провести в порядок парк. Этот вот маленький потом хочу, чтобы сделать запрос по поводу все-таки нашей электрификации, потому что у нас там темновато. Вот это таких три, три первых запроса. Спасибо большое. Я наразі за роки своєї громадської діяльності теж, в принципі, доволі багато володію інформацією. Але зрозуміло, що всі запити, які ми надавали від громадськості, вони здебільшого ігнорувалися, бо робились якісь відповіді неповноцінні. Тому допрацьовувати вихідну інформацію я буду, і це буде стосувати здебільшого ефективності роботи комунальних підприємств. ЖЕК, водоканал це обов'язково, оскільки ті... Ресурси, якими вони володіють, на мою думку використовуються надзвичайно нераціонально і вони це максимально приховують. То це будуть основний поток запитів, який буде в першу чергу зроблений. Можна да. небольшу ремарочку? Моя колега-кандидат інтересувалася, куди були потрачені гроші, які прийшли в бюджет. <связать> угу. Я уже готов сразу ей предоставить Не надо мне предоставить это. Э, не надо. Я, я, знаю. Знаю. Мне, я знаю, я знаю. Не надо мне показывать. То есть информация меня. есть, она есть на сайте Больской низкой рады. Нет, все ваше, а все, то, что проведет ревизионно контрольная инспекция, это будет совсем другие планы. Поэтому, поверь мне на слово, юристы знают, о чем я говорю. Мало того, уволили лишь этого самого начальника ЖЕКа за 100 тысяч, те которые посадили деревца, 10 штук. так что не надо говорить. Мы, сразу все, мы, все, мы все это проверим. Потом, как мы только придем, мы сразу все проверим, что вы там делали как вы делали. Мало того, я даже больше скажу. Я сама нотариус и работаю в Киеве. И налоги плачу. В Киеве нет. Киево-Слатошинский район, потому что я тут проживаю. И за 20, вот, вот таким образом, ты если это самое, то спроси, как там по, по закону. И, и за, за 20 лет, который работаю в Киеве нотариусом, я плачу очень большие налоги. Я уже, если так разобраться, я уже заплатила 2 или 3 миллиона налогов. И мне 300 метров от джека вот я живу, 300 метров от ЖЭКа. И мне на улице Сагайдач, но не может за, за, за это самое, за, за асфальтировать эти 300 метров. Потому что Добринский делает вам сейчас действующим депутатом, он член партии регионов был, и он делает вам все дороги там. Хотя я проехала, я на машине езжу, если тебе обратили внимание, я поехала, посмотрела, как там делается дороги. Так ты меня извини, пожалуйста, 723 миллиона там, чтобы гривен, что потрачено. Там, если ты даже выкопаешь, так там не будет на 723 это самое, и гривен, тысяч гривен это дорога. Не надо мне спасибо а то, что большое. Давайте продолжим том, с вопросами. Да, Остался спасибо. последний вопрос. Спасибо. Подскажите, пожалуйста, как вы будете решать проблемы, которые возникают между активистами города и властью? На чью сторону вы будете становиться? Начиная с 2014 года. До этого просто активисты крайне редко появлялись на комиссиях. С 2014 года, в принципе, на каждый, практически на каждое заседание приходит кто-либо кто из БРЧАН, то ли из одной организации, то ли из другой, и всегда э, они имеют возможность поучаствовать в обсуждении, э, будь то в выделение денег, э, будь то э, распределение денег на конкретные э, нужды города. На коммунальной комиссии участвовали. Мы э, всегда прислушивались к активистам. Подскажите, согласны ли вы идти на сотрудничество? Сотрудничество уже есть. Поэтому, э, вот, скажем так, э, что касается аллеи в парке э, Шевченко, на э, одной из предпоследних сессий, э, кто-то из активистов, вот, э, я уже не, не помню какой организации, обратился за разрешением э, сделать эту аллею. Э, было, э, ну, На удивление обсуждение прошло, прошло достаточно быстро, ну, буквально за минут 15 решение принято. То есть разрешение на строительство было, было дано депутатам, все депутаты проголосовали. Спасибо большое. Подскажите, пожалуйста, вы согласны ли сотрудничать с активистами города, если мы, вы будете мы на должности сотруд депутата? Сотрудничать, то есть того, я же вам сказал, что мы написали, э, подали заявление, вот как вот депутат действующий. Мы подали заявление от 40 человек нашей улицы Сагайдачного, чтобы сделали асфальтирование Никто до сих пор, никто даже ответа не дал. Мало того, партия, партия регионы написала материальной допомоги на миллион двести тысяч. Людям і писали в основному э, э, депутати партії регіону. Тому ми будемо співпрацювати якраз з людьми, тому що ми виконуємо э, пожелання людей. І ми для цього призвані. Не вони для нас, а ми для них. Спасибо, дуже. Я, власне кажучи, є активістом і якраз повністю занурений в середовище активістів боєцьких. Тому для мене це взагалі не питання. Однозначно, я знаю. Те зауважения, которые в у до муниципальной власти, для меня это приоритет номер один. И для того, что э, наша политика была спрямована именно в такому направлении. Спасибо большое, что вы потратили свое время на данную встречу. Спасибо большое тем партиям, которые поддерживают и согласны показать своих кандидатов, которые баллотируются по округам. Спасибо. Спасибо. спасибо вам.